Солнце по небу гуляло и за тучку забежало. Глянул заинька в окно, стало заиньке темно. А сороки-белобоки поскакали по полям, закричали журавлям. Горе, горе, крокодил солнце в небе проглотил. Наступила темнота. Не ходи за ворота. Кто на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет серый воробей. Выйди, солнышко, скорей. Нам без солнышка обидно. В поле зернышко не видно. Плачут зайки на лужайке. Сбились бедные с пути. Им до дому не дойти. Только раки пучеглазые по земле во мраке лазают. Да во враги за горою волки бешеные воют. Рано-рано два барана застучали в ворота. Тра-та-та, тра-та-та. Эй, вы звери, выходите, крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил. Но мохнатые боятся. Где нам с этиким сражаться? Он и грозен, и зубаст. Он нам солнце не отдаст. И бегут они к медведю в берлогу. Выходи-ка ты, медведь, на подмогу. Полно лапу тебе лодырю сосать. Надо солнышко идти выручать. Но медведю воевать неохота. Ходит, ходит он, медведь, круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат он из болота зовет. Ой, куда вы толстопятую сгинули? На кого вы меня старого кинули? А в болоте медведица рыщет, медвежат под корягами ищет. Куда вы пропали? Или в канаву упали? Или шальные собаки вас разорвали во мраке? И весь день она по лесу бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы из чащи на нее свои очи таращат. Тут зачиха выходила и медведю говорила. Стыдно старому реветь, ты не заяц, а медведь. Ты поди-ка косолапый, крокодила исцарапай. Разорви его на части, вырви солнышко из пасти. И тогда оно опять будет на небе сиять. И малыши твои мохматые, медвежата толстопятые, сами к дому прибегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. И встал медведь, зарычал медведь. И к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил лежит, и в зубах его не огонь горит. Солнце красное, солнце краденое. Подошел медведь тихонько, толканул его легонько. Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей, а не то, гляди, поймаю, пополам переломаю. Будешь ты, невежа, знать, наше солнце воровать. Ишь, разбойнища порода, цапнул солнце с небосвода и с набитым животом завалился под кустом. Да и хрюкает с просони, словно сытая хавронья, пропадает целый свет, а ему и горя нет. Но бессовестно смеется, так что дерево трясется. И если только захочу, и луну я проглочу. Не стерпел медведь, заревел медведь. И на злого врага налетел медведь. Уж он мял его и ломал его. Подавай сюда, наше солнышко. Испугался крокодил, завопил, заголосил, а из пасти, из зубастой солнце вывалилось и в небо выкатилось. Побежало по кустам, по березовым листам. Здравствуй, солнце золотое! Здравствуй, небо голубое! Стали пташки щебетать, за букашками летать.
Стали зайки на лужайке ковыркаться и скакать. И глядите, медвежата, как веселые котята, прямо к дедушке мохнатому, то 105-й бегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. Рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки, обнимают и целуют косолапого. Ну, спасибо тебе, дедушка, за солнышко.